Да что я каждое утро так просыпалась. Доброе утро всем. Всем привет и добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Алина, и мы продолжаем серию видео о моих итальянских каникулах. Сегодня приглашаю вас посетить со мной место, где каждый домик нарисован будто для открытки, а море... море просто идеально. Добро пожаловать в Чинкво-Терре. 5 знаменитых маленьких деревень на берегу Лигурийского моря. Оттуда невозможно уехать, не сделав сотни фотографий, а в моем случае еще и видео. А также не забив ноги, потому что ходить приходится много и не по равнине, поэтому хорошо, если вы к этому делу физически подготовлены. Но даже если нет, все это полностью компенсируется видами и красотой, которая вас окружает. Надеюсь, у меня получится передать хотя бы капельку того наслаждения, что получила я. Приятного просмотра! Самый удобный и простой способ перемещаться между деревушками – это поезд. Лучше всего купить безлимитный проездной на целый день, потому что, во-первых, так получится дешевле, во-вторых, вам не придется каждый раз покупать новый билет, чтобы переехать из деревни в деревню, и в-третьих, туалеты, которые находятся на станции, бесплатны для обладателей этих проездных. И первая деревня, в которую я приехала, это Рио-Маджоре. Это первая по счету деревушка к городу Специя, где я остановилась, поэтому я решила смотреть все по порядку. До Рио-Маджоре, так же как и до остальных деревень, можно добраться и по морю. Практически на протяжении целого дня ходят экскурсионные лодки, но я решила не ехать на этой лодке, потому что мне показалось, что там слишком много людей, и вряд ли я получу много удовольствия от столпотворения. Хотя меня уверяли, что виды там потрясающие, в чем я, конечно, нисколько не сомневаюсь. И вы только посмотрите на эти волны. Они кажутся не такими большими, как могли бы быть, но я бы ни при каких обстоятельствах в море не зашла с такими волнами, потому что я очень их боюсь. Дальше я решила прогуляться вдоль этого побережья, и когда я дошла до одного местечка, это было что-то вроде пляжа, но там было буквально пару человек, практически никого не было, и там была одна девочка, которая переоделась в купальник, и которая в море не зашла, но она села на камень недалеко от берега, и волны до нее доставали, то есть она сидела на этом камешке, и волны ее примерно по пояс накрывали. Я смотрела и очень переживала за эту девочку, хотя я понимала, что с ней ничего не случится, потому что, волны и правда не такие большие. Но сам вот этот вид бушующего моря меня очень настораживает. Я ушла оттуда поскорее, чтобы не наблюдать за этим зрелищем и не переживать за эту девочку, которая, я уверена, была счастлива там в этот момент. Ходить здесь, конечно, очень непросто. Это уже не знаю, какие по счету ступеньки, и они не заканчиваются. О, выход. Но нам, скорее всего, туда. И вот здесь, если я не ошибаюсь, начинается пешеходная тропа. Это еще один способ передвигаться по Чинкво-Терре. Мне кажется, что это отдельный вид удовольствия, и я надеюсь, что у меня будет возможность туда вернуться и пройти вот этот пешеходный маршрут. Но, конечно, не в конце мая, не тем более летом, потому что будет очень жарко. Я была там в конце мая, и уже было жарко, то есть я бы на пешеходный маршрут не пошла, потому что мне не хотелось бы провести целый день под солнцем, под палящим солнцем. Там практически нет тени,
Здесь она есть, потому что это утро, и утром было еще достаточно прохладно, но тем не менее, когда я выходила на солнце, я понимала, что мне там уже жарко. Поэтому я бы очень хотела походить по этим тропам, но в более прохладный период времени. Потом я села на поезд и уже через пару минут была в Монороле. Да, я не шучу, расстояние крошечное, и на поезде можно добраться буквально за пару минут. К слову, поезда ходят довольно часто. Монорола тоже оказалась очень живописной. Я там сделала больше всего фотографий из всех деревень, в которых я была, потому что именно оттуда вид кажется очень просторным. Я бы даже сказала, бесконечным. Как будто бы вот эти горы, море, они нигде не заканчиваются. И это было очень красиво. Я приехала в Кармилью. Это 3-я по счету деревушка. И она единственная, которая не имеет выхода к морю. То есть она находится на вершине 100 метров над уровнем моря. И чтобы туда подняться, надо преодолеть вот такую лестницу. 300 с чем-то там ступенек. Вот я туда сейчас пойду преодолевать. Ну, пошли. И, конечно, все это усложняется еще жарой, потому что с утра было не так жарко, было хорошо, а сейчас, не знаю сколько времени, наверное, час или 2, то есть прям самое пекло. И из-за этого становится немножко сложнее. Но в целом утром было прохладно, и было от этого хорошо, особенно в тени. И даже сейчас, если зайти в тень, то будет вполне себе приятно. В общем, погода не такая жаркая, как могла бы быть, чему я очень рада. Да, вот я смотрю вверх и вижу, что там совсем нет тени, то есть люди идут по солнцу, под солнцем, вернее. Ну, поехали. Подниматься, конечно, непросто, но зато открываются такие вот виды. Видно там хоть что-то. Прелесть. Подниматься в целом не так сложно было, не так высоко, но если бы не жара, потому что от жары мне становится нехорошо. Но уже все, я остыла. Все. Идеальное место для завтрака найдено. Я уже спускаюсь вниз и увидела на горах виноградники. И вспомнила, что хотела показать их и сказать, что они очень известные, вернее, не виноградники известные, а вино, которое делается из этого винограда, одно из самых известных во всей Италии. Вот здесь они тоже есть. Если присмотреться, их прям очень-очень много. Наверное, не очень просто здесь заниматься виноделием, а?
Вообще спускаться мне нравится меньше, чем подниматься, несмотря на то, что это проще. И здесь еще такие ступеньки, не знаю, видно или нет, но они достаточно низкие. То есть это не так, как где-то ходить по городу, и надо прям ноги задирать, чтобы перейти. Но при этом мне все равно спускаться нравится меньше, потому что у меня потом болят икры. А мне не очень нравится, когда они болят. Мне нравится, когда болят разные части тела, в смысле мышцы. Но вот когда болят икры, мне не очень нравится. Поэтому я не люблю спускаться вниз. Ну какова красота! Как я люблю итальянские улочки. Узенькие, яркенькие. А вот виноградники поближе. Sì, perché tu vuoi gli occhiali? Давай. Вот здесь без физической подготовки, конечно, очень сложно выжить. Потому что здесь в принципе не бывает прямых дорог. Здесь постоянно надо куда-то подниматься. И хорошо, если там висел указатель, и на этом указателе было написано, что это не то место, куда вам надо. Но если нет, вы будете идти, дойдете до самого конца, а потом поймете, что это не то. Вот. И причем ступеньки, покажу, они очень, ну здесь еще не очень, но они достаточно высокие, то есть по ним невозможно идти быстро. Высокие и широкие. Вот так покажу. Вот. А вот здесь волн нету. Это Вернацца. И если я не ошибаюсь, это единственный песчаный пляж среди всех Чинкве-Терре. И мне осталось посмотреть только Монте-Россо. И он вон там, его отсюда видно. Вот это, мне кажется, вообще самый большой страх клаустрофобов. Это не самая высокая лестница. Вот я сейчас проходила. Там было прям узко-узко. И надо было идти наверх, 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 наверх. Вау. Очень темно. На самом деле темнее, чем кажется на видео. И тут есть еще вот такое живописное местечко. Я приехала в Монте-Россо. Это последний пункт в Чинкве-Терре. И я уже подустала, подвыдохлась. Я уже хожу такая вяленькая. У меня икры дрожат просто. Но здесь так красиво, что возможно, я сюда вернусь еще завтра. Но это не точно. Ой, ну здесь прямо-таки прелестно. И я, кстати, ошиблась. Вот это вот единственный песчаный пляж в Монте-Россо, не в Вернатце. Там, по всей видимости, это был даже не пляж, а какая-то бухточка. И мне показалось, что там песок, а не камни. Но, возможно, там песок, смешанный с камнями. А здесь прям песочек. И море голубое. Пляж здесь, кстати, очень широкий, в отличие от всех других деревушек. Только вот здесь столько людей уже, это конец мая. Я не представляю, что здесь будет летом. Купается не так пока много людей, но все равно. Отсюда, кстати, вроде все 4 деревни видно. Вот это Вернацца, откуда я приехала. Это Корнилья, которая находится на самой вершине. Вот Манарола и Рио-Маджоре, вот где-то здесь. Потому что вот этот островок Порто-Венере, я его уже видела из Специи. То есть это уже не Чинкве-Терре. Еще я вот хожу и понимаю, что я бы не посоветовала останавливаться именно в этих деревушках. Я остановилась в Специи,
От нее очень удобно и быстро можно до всех добраться, до всех деревень. Но если остановиться в какой-то из них, это, во-первых, какой-то лабиринт, во-вторых, это бесконечные подъемы и спуски, и я не представляю, как люди с чемоданами поднимаются и спускаются к своему отелю. А вот здесь, в Монте-Россо, как будто бы можно было бы остановиться, потому что он такой относительно равнинный, и здесь нет этих бесконечных подъемов. Поэтому, в принципе, от станции здесь вот я иду, я пока еще ни разу не поднималась по высокой лестнице. А это вещь, которая меня, наверное, никогда не перестанет удивлять. Лимоны на деревьях. Лимоны, блин, растут. Это не менее, конечно, удивительно, чем когда я встречаю апельсины. Или это что? Это похоже что-то на алычу, но я не уверена. Нет, это вот эти вот маленькие мандаринки. Кумкват, что ли, он называется? Я не помню, как он называется. Я не думала, что он растет в Италии. Мне казалось, что его привозят из Северной Африки, из Марокко, например. Но здесь тоже вот растет что-то. Вот, и когда я встречаю на деревьях мандарины или апельсины, меня это так поражает. Я не перестаю этому удивляться, потому что у нас такого, конечно же, нет. У нас не растут такие фрукты. А здесь просто чуть ли не на каждом дереве. Их никто не рвет, они никому не нужны. Пока они не попадают все с деревьев, не сгниют, и их придется выбрасывать. Мне очень обидно за апельсины. Господи, ну как же это красиво. Как я люблю воду такого цвета. Правда, когда в ней купаешься, она не кажется такого цвета. Кажется, что там что-то другое. Прекрасно. Какой чудесный день, хочу вам сказать. А вот эта дорога, это просто обалдеть. Просто обалдеть. Высоко-высоко в горах. Такая высокая, похожа на железнодорожную дорогу, но там ходит человек. Поэтому, возможно, она автомобильная. И тут снова виноградники. No, io metterei quel tavolino qua in mezzo, cioè. Mettiamo qua, con ombrellone. Questi sono due tagliette, Я наконец-то дома. Добралась. Уселась на свою маленькую террасу и выдыхаю. Очень я за сегодня устала. Мне кажется, завтра я с кровати не встану. Но очень был хороший день. А вид какой у меня тут. И на этом у меня сегодня все. Надеюсь, вы порадовали свои глазки так же, как и я. Спасибо, что смотрели. Увидимся в следующем видео. Пока-пока!